Уважаемые коллеги, доброе время суток. Сегодня мы с вами поговорим о непродуктивном кашле. В период постковидного хвоста, который сейчас переживаем мы все активно, одна из основных жалоб, с которой обращаются нам и взрослые, и детские маленькие пациенты, это непродуктивный кашель. И порой этот кашель настолько меняет образ жизни, меняет качество жизни всей семьи, что порой это становится действительно просто невыносимым состоянием и очень яркой жалобой. Давайте сначала разберемся вообще, какие кашли могут быть непродуктивными. Непродуктивный кашель может быть это просто першение, подкашливание, которое не влияет на качество жизни. И педиатры очень часто знакомы с этим кашлем, и всегда маму мы успокаиваем. Ну, пройдет время, и ребенок прекращает кашлять. Это так называемый постинфекционный кашель. Он продолжается, как правило, недолго. И другое дело, что ребенок с постинфекционным кашлем, вот таким подкашливанием просто сразу начинает посещать детский сад, и в итоге этот постинфекционный кашель становится уже и продуктивным, и инфекционным, и начинается все заново. Вот. Но если ребенок не испытывает и даже взрослый, если он не испытывает каких-либо а, воздействий, то есть встречи с инфекцией нет, то, как правило, где-то через 2-3 недели этот редкий кашель заканчивается. И порой здесь вполне достаточно и обычного теплого питья, могут быть использованы и постилки для рассасывания, но, конечно же, здесь всегда нужно посмотреть, конечно, тщательно и носоглотку для того, чтобы исключить так называемый дрип-синдром или синдром затекания. Здесь нужно включить в алгоритм диагностический и гастроэзофагеальный рефлюкс, ну а в некоторых ситуациях и скрытую обструкцию. Но скрытую обструкцию диагностировать не так сложно, то есть нужно просто внимательно послушать пациента и попросить форсированно подышать. И, как правило, на форсированном дыхании мы слышим подсвистывание, что указывает на наличие обструкции в нижних дыхательных путях. Ну и, естественно, от этого будет уже исходить и лечение. Если же кашель более частый, то есть более 10 раз в день, но это отдельные кашлевые толчки, без симптомов гиперреактивности бронхов. И, как правило, пациенты живут и спят, как правило, нормально, то есть нет нарушения сна. А симптомов гиперреактивности, то есть пациент не закашливается на холодную погоду, на смену температурных факторов, на физическую, на эмоциональную нагрузку. И при аускультации мы не выслушиваем никаких либо изменений со стороны нижних дыхательных путей. И здесь вполне достаточно либо диафрагмального дыхания, то есть нужно научить дышать животом. Вдох делается глубокий через нос, живот немножко надуваем, затем тихий спокойный выдох через сомкнутые губы и живот втягиваем. Здесь можно использовать, в принципе, иногда этого бывает вполне достаточно, но иногда можно использовать и физиотерапевтические процедуры, такие как светотерапию на проекцию трахеи, пазух носа. И, кроме того, здесь могут использоваться и комбинированные препараты. Это может быть и кадиллак бронха, и бронхипред, это может быть и джасет, и аскарил. Но иногда, в общем-то, вот первый блок процедур, то есть диафрагмальное дыхание, светотерапия бывает вполне достаточно, чтобы этот кашель успокоился. То есть, по сути дела, это тоже постинфекционный кашель, но только более ярко проявляющийся, нежели вот в первом случае.
Но кашель может быть и более частый, и при этом появляются симптомы гиперактивности дыхательных путей. То есть пациент начинает закашливаться на физическую нагрузку, на эмоциональную нагрузку, но опять же ночью спит спокойно. И, как правило, со стороны как нижних, так и верхних дыхательных путей каких-либо серьезных изменений мы не выслушиваем. Но однозначно хрипов не слышим со стороны нижних дыхательных путей, ну а со стороны верхних дыхательных путей может быть раздражение, может быть некоторое увеличение миндалин. И при этом поскольку есть гиперактивность дыхательных путей, конечно, мы всегда уже нацеливаемся на то, что вполне возможно, что здесь есть и атопический фон, и какие-либо аллергические проблемы. Поэтому, если все-таки выявляется повышенная антигенная нагрузка, то, конечно, здесь нужно либо исключить, либо хотя бы ограничить. И, опять же, те же физиотерапевтические процедуры, о которых говорили чуть выше. То есть это может быть и диафрагмальное дыхание, это может быть и светотерапия. И вот здесь уже арсенал фармакологических препаратов может быть чуть шире и больше, поскольку, опять же, гиперреактивность дыхательных путей, она возникает, как правило, все-таки при атопическом фоне, либо атопической наследственности. И поэтому здесь, возможно, в каких-то ситуациях приходится назначать ингаляционные глюкортикоиды, топические, естественно, то есть интерназальные глюкортикоиды. В каких-то ситуациях, если все-таки мы видим со стороны верхних дыхательных путей гиперреактивность, то есть это может быть и зуд носа, это может быть течение слизи, но слизь та, которая вот просто течет, то есть ринорея может быть, то тогда здесь могут назначаться и антигистаминовые препараты. Кроме того, в этих ситуациях для снижения уровня гиперреактивности, потому что тоже уровень разный бывает у разных пациентов, здесь могут назначаться и ингаляции с холинолитиками. И кроме того, конечно, если выраженный все-таки атопический фон, здесь мы подключаем и так называемые антиликотриеновые препараты для снижения и кашлевой активности, и гиперреактивности дыхательных путей. Какова же длительность всех этих процедур? Итак, если мы имеем дело просто с поперхиванием, с подкашливанием, то, как правило, как я сказала, в течение 1-2, ну, иногда 3 недель это все заканчивается. И поэтому процедуры, помогающие в лечении данного состояния, они тоже также продолжаются где-то 5, 7, 14 дней. Если же все-таки кашель более частый, но без гиперреактивности дыхательных путей, то здесь мы все-таки назначаем более длительные процедуры, и диафрагмальное дыхание подключается 2-3 раза в день по 10, 15, 20 минут, и в том числе и во время приступа кашля, и диафрагмальное дыхание помогает снимать приступы кашля. Физиотерапевтические процедуры также где-то от 7 до 10 дней. Фармакотерапия, опять же, поскольку здесь мы назначаем симптоматические препараты, то они назначаются на время сохранения симптомов, то есть где-то от 5-7 дней. Как правило, более длительного назначения они не требуют. А вот если все-таки имеет место уже и гиперреактивность дыхательных путей, то здесь, конечно, и ингаляционные глюкортикоиды, топические, назальные, мы порой назначаем и от 2 недель в каких-то случаях до 3 месяцев. Гистаминовые препараты. Здесь, опять же, в зависимости от клиники.
То есть если это впервые возникающие аллергические проблемы, то можно назначить и антигистаминовые препараты первого поколения на 5-10 дней. Но если это все-таки уже не первый эпизод и есть атопический фон, то в каких-то ситуациях нужно назначать более длительно, до 1-3 месяцев. Холинолитики где-то до 2-4 недель и антилейкотриеновые препараты от 1 до 6 месяцев. Ну и несколько слов все-таки по поводу антилейкотриеновых препаратов. То есть это те препараты, которые профилактируют дальнейшее развитие атопического марша, и они хорошо снимают и признаки, и симптомы гиперреактивности со стороны верхних дыхательных путей, и, кроме того, помогают снимать и даже бронхоспазм со стороны нижних дыхательных путей. И вот один из представителей антилейкотриеновых препаратов, здесь указаны дозировки, назначаемые этого препарата, но в принципе они все разрешены с 2-летнего возраста, и в зависимости от возраста пациента здесь мы назначаем либо 4 миллиграмма, принимается 1 таблетка в день, либо вот детям от 6 до 14 лет по 5 миллиграммов, и детям старше 14 лет и взрослым назначается по 10 миллиграммов. И тот кашель, который изменяет качество жизни. Кашель приступообразный, тот, который может вызывать порой даже провоцировать рвотный рефлекс. И если все-таки такие эпизоды приступа кашля бывают редкими, где-то до 10 раз в сутки и без симптомов гиперреактивности, ночью пациенты спят спокойно, то здесь мы подключаем диафрагмальное дыхание, светотерапию, можно использовать релаксирующий массаж воротниковой зоны, как рефлексогенное действие этого массажа мы используем. И в лечении можно использовать комбинированные препараты и препараты, содержащие бутамират. И сейчас большой арсенал данной группы препаратов, и в принципе есть и комбинированные препараты, которые также содержат этот препарат. Если же кашель частый, более 10 раз в день, без симптомов гиперреактивности, и ночью иногда спят спокойно, иногда вот отдельные эпизоды возникают, то здесь все тот же диафрагмальное дыхание, обязательно профилактика гастроэзофагеального рефлюкса, потому что если даже не рефлюкс был причиной начала кашля, порой он возникает как следствие этого кашля. Сам кашель провоцирует гастроэзофагеальный рефлюкс, и поэтому противорефлюксные мероприятия обязательно мы соблюдаем. И из фармакотерапии, это, конечно, и все те же комбинированные препараты, и бутимират, а также ингаляционные глюкокортикоиды назальные и ингаляции холинолитиков. И вот здесь, как правило, ингаляции холинолитиков бывают особенно предпочтительны, поскольку кашель приступообразный, и порой он провоцируется неспецифическими факторами и метеофакторами, и физическими, эмоциональными нагрузками. И поэтому для снятия гиперреактивности эти препараты предпочтительны. Но если кроме того, что этот кашель частый и приступообразный, и имеются симптомы гиперреактивности бронхов, как правило, такие пациенты ночью плохо спят, и сон нарушен из-за приступов кашля. Ну и вполне возможно, и очень часто бывает так у этих пациентов, у этой группы пациентов, что мы выявляем при пристальном
особо дотошном сборе анамнеза можем выявить и аллергические заболевания в анамнезе или, по крайней мере, наследственность по аллергии. Поэтому, конечно, обязательно начинаем с режимных моментов. Это исключаем антигенную нагрузку, профилактируем гастроэзофагиальный рефлюкс, и если все-таки есть уже симптомы его, то подключаем и антирефлюксную терапию. Все те же физиопроцедуры и, конечно, ингаляционные глюкокортикоиды назальные, и ингаляционные глюкокортикоиды, это могут быть и дозированные ингаляторы, либо в виде ингаляции через небулайзер и ингаляции холинолитиков. В некоторых ситуациях приходится даже и сочетать эти группы препаратов. И, конечно, антилейкотриеновые препараты. Как долго продолжаются все эти процедуры? То есть если все-таки кашель частый и отсутствуют симптомы гиперреактивности, извините, все-таки если приступы не так часто, менее 10 раз в сутки, то здесь назначается та терапия, которая была указана на прежнем слайде, и где-то вот от 5 до 7-14 дней. Если же все-таки приступы бывают более частые, то тогда мы подключаем физиотерапию от 7 до 10 дней, а фармакотерапия продолжается где-то около недели. Если же приступы частые, в том числе ночные, и есть атопический фон, то, конечно, длительность фармакотерапии будет уже более продолжительной. И назальные глюкокортикоиды мы порой назначаем, начинаем с того, что назначаем по 2 раза в день, но 2 раза в день у детей это все-таки не продолжительно, а где-то от 5 до 10, до 14 дней, в зависимости от возраста. И иногда приходится назначать до 3 месяцев. До 3 месяцев, но здесь уже 1 раз в день. Антигистаминовые препараты. Опять же, чаще мы все-таки используем по ситуации, то есть и в некоторых, но иногда приходится назначать тоже более длительные курсы до 3 месяцев. Холинолитики, вот здесь уже мы более длительно назначаем, и порой это может быть и 4 недели, и даже больше. Антилейкотриеновые препараты, в зависимости и от состояния, от фона, длительность их может быть назначение от 3 до 6 месяцев. Коллеги, конечно, задача лечения кашля, тем более непродуктивного, тем более того, который меняет качество жизни всей семьи и самого пациента, задача очень непростая. И когда вы назначаете терапию и видите, что клиника достаточно выраженная, приглашать нужно не ранее, чем через 5, 7, иногда 10 дней. Но обязательно вы должны понимать, насколько пациент отвечает на эту терапию. И кроме того, необходимо обязательно уточнить, насколько правильно пациенты выполняют наши рекомендации и не дополняют ли наши рекомендации какими-то своими народными средствами, потому что порой народные средства – это и распаривание ног, и горчичники, и скипидарная мазь, все что угодно могут, и мед с молоком, все это может только пролонгировать кашель и усугублять этот кашлевой синдром в определенных ситуациях. Поэтому, конечно, обязательно приглашайте и расспрашивайте, какая динамика в лечении и что все-таки используют наши с вами дорогие пациенты. Ну что ж, успехов. И
Если какие-то у вас возникают вопросы, эти вопросы можно будет разрешить на наших очных и заочных дистанционных циклах НМО, на циклах по болезням органов дыхания, по болезням, связанных с аллергическими заболеваниями. Так что успехов вам! И вот на данном слайде я как раз и попыталась продемонстрировать наши с вами действия. То есть, когда мы встречаемся с пациентом и назначаем лечение, мы обязательно оцениваем результативность этого лечения. И если результат неудовлетворительный, то, естественно, выясняем причину, как я уже сказала, а причина может быть очень простая, начинают использовать активно народные средства, которые усугубляют состояние. И, конечно, здесь нужна коррекция лечебных мероприятий, вновь оценка этих мероприятий и результатов нашего лечения, и коррекция и продолжение лечения наших любимых пациентов. Кроме того, если, конечно, мы получаем положительный отзыв и положительный отклик на эту терапию, то, значит, мы продолжаем, но в зависимости от клиники длительность, конечно, она очень индивидуальна. Спасибо вам большое за внимание. Успехов вам!